Здравствуйте, братва лихая. Николаевич на связи. Доброго вечера. Вечер в хату, так сказать. В 3 часа ночи я заходил в лонг. Лонг отработал мой, вот как вот здесь нарисовано, собственно, в TradingView. Теперь я зашел в шорт. Что мы здесь видим, да? Это монета Cardano ADA, вот уже рассекречиваю ее. Вчера немножко, да, получилось по-гоблински, так сказать, я не знаю, или как это называют, колхоз. Я обрезал, вот такое видео снимал, потому что не хотел показывать свои индикаторы. Но большинство людей, когда зарабатывают, они вот так с вами не делятся, например, своими реальными фишками и так далее. Я же буду делать разбор, потому что вчера я залетел, например, в лонг немножко как бы рано. Корреляция с битком 1 в 1. Я сейчас вот уберу каляки-маляки здесь, я уберу их здесь. И ты увидишь, да, что картинка свечная одинаковая на 4-часовом. И тут, и там. Что мы здесь видим, да? Разберем биток. Я считаю, он поймал уже дно. Для меня здесь я вижу 2 ордерблока. Один самый более чем валидный, это ордерблок 1 день. Здесь ордерблок 1 месяц, тоже вообще более чем, да? Он его поймал, долетел до ордерблока 1 неделя. То есть ордерблок не пробитым, я считаю его. Потому что мой индикатор показал покупку на 4-часовом, что он делал и до этого, да, здесь вот, например, не особо валидные как бы были, да, сигналы. Так же, как, здесь, смотри, правильные сигналы, да, то есть на них я не ориентируюсь, но они дополнение, конечно. Индикатор, кстати, смесь бульдога с носорогом, смесь всех индикаторов, короче, которые есть. Вот, смотрим дальше. Что мы здесь видим? Тут был, конечно, имбаланс, вот он перекрыт, да, имбаланс 4-часовой. Я его отодвинул, ордерблок однодневный был пробит, от которого здесь и тоже зарабатывал это движение. Дальше имбаланс однодневный тоже у нас перекрыт, мы его отодвигаем, вот он 4-часовой, вот он здесь, да, перекрыт. Мы его отодвигаем назад пока что, хотя я их всегда оставляю, потом объясню почему. У меня есть свой взгляд на это. Я считаю, все равно там остаются какие-то остаточные заявки, и они могут тоже давать некоторую реакцию. В общем, еще дальше определюсь, надо это вообще или нет. Ну, пока что я вот так работаю. У меня на самом деле маленькая котлета, которую я разгоняю. Естественно, я сейчас работаю чисто на опыт. При этом у меня винрейт 80% прибыли и 20 убытка на данный момент. Смотрим дальше, да, то есть двигайтесь со мной, подписывайтесь, наблюдайте, будем развиваться вместе. То есть я делюсь всем, как оно есть, всеми фишками практически и так далее. Может, какие-то технические моменты я буду утаивать, конечно, как любой бизнесмен, да, редко вам расскажет. Кто-то обычно, я же говорю, кто зарабатывает, обычно никогда не рассказывает другим, как мы устроены, да. Но при этом я делюсь моментами, которые, мне кажется, другие бы утаили бы даже и это. То есть я здесь даю такие фишки, которые никто вам не расскажет, которые прошел сам путь самурая, потому что, это просто трейдинг, еще раз могу каждому объяснить, это раскачка по всем видам эмоций в основном. Это страх и жадность. Упущенная выгода – это та же самая жадность. То есть в моем случае желание заработать, то есть у меня есть и азартность, и некая, это все в эту калитку. Конечно, когда ты понимаешь, что будет делать рынок и так далее, это да. Но в моем случае, что мы здесь видим? У нас появился имбаланс 1, который я понимал, что он отработает. Я заходил здесь в сделку. Потом следующим шагом у нас, когда я у меня отработал все-таки, расскажу, что я делал. Давай разберем вчерашнюю сделку. Я выложу это все, может, завтра или там послезавтра. Вот, поэтому у нас сегодня, да, 11 вечера, 02.12.2025. Я уже сижу в шорте, вот, в реальном времени, вот он идет, показываю в TradingView. Смотри, здесь я перетягивал стоп-лосс, я докупал снизу, снова в лонг заходил. Таким образом, у меня получилась точка входа вот здесь, 0.3755. Вместо той точки входа, которая была у меня. Сейчас записи свои посмотрю в тетрадочку. Вот он у меня, лонг 0.39. Да, 0.39. Я его, получается, своими докупками перетянул 0.3753. Еще дальше уже шли хвосты. Да, стоп-лосс я перетягивал свой на середину этого ордерблока, потому что биткоин просто коснулся, видишь, одномесячного. Тупнул ножкой, и эта ада уже побежала и полетела. Но это шикарно, мне это нравится. Почему? Потому что здесь мы не зашли даже в ордерблок одномесячный. А теперь мы в него залетели.
уже немножко. Я думаю, еще вернемся, поэтому я его сюда перетягиваю. Вот что происходило, как я спасал эту сделку дальше. Она отработала, закрыла имбаланс 4-часовой. Теперь у нас появился имбаланс опять 4-часовой, потому что свеча просто огромная, объемы огромные. Теперь я знаю, что он тоже будет закрыт. Я уверен, что ордерблок 2-часовой этот, если даже и пробьет, да, то биткоин свой однодневный ордерблок сегодня не пробьют и не собирается. Да, он будет, возможно, трепать нервы. Здесь сразу имбаланс. Сейчас пошла вот такая у нас движуха, потому что это дно. Он здесь набирает позиции. Всплеск объемов раз, всплеск объемов два. Это набор позиций крупных игроков. Но они набирают их на дне. Зачем им сейчас куда-то лететь далеко? Лететь они будут уже с целью потом продавать дороже. Да. Сейчас я уверен как бы в этой позиции. В чем была ошибка? Ошибка была, что нужно было посмотреть дальше движение, увидеть разворот. Например, как здесь в данном случае убираем, да? Мы видим доджи свечку. Здесь у нас такая тоже как бы тело посередине. И таким образом индикатор показывает на 4-часовом графике покупку. То есть совпала линия поддержки. Уже здесь было более понятно, что можно заходить уже в лонг после того, когда появилась вот и закрылась, например, вот эта свеча. Это уже был верняк. Да, с давлением продавцов, все. Она уже сильное сопротивление дала. Если здесь у нас неопределенность, то здесь уже сильное сопротивление. Да, это просто был набор позиций, манипуляций и так далее. Здесь вообще доджик и конкретное уже все, пошел лонг. Нужно было, точнее, подождать. Я зашел, да, немножко нервничал, было неприятно. Но те манипуляции, которыми я делюсь, это очень крутые моменты, которые делают все трейдеры. Иногда из-за этого они сами себе делают хуже, когда одновременно начинают все вот так докупать. Бывает так, что они тянут еще хуже цену в обратную сторону, когда толпой это делается. Есть этому и научное название, но я объясняю простыми словами. Сейчас шорт. Тоже посмотрим. Я планирую закрыть имбаланс 4-часовой. Буду также наблюдать. У меня будут тейки разбиты на несколько, да. То есть третья часть, еще 20%. То есть на 20% я тут возьму где чуть-чуть и дальше разобью. Получается, у нас остается 80, да. Тогда на 4, да. На 4. Сейчас я этим как раз займусь, буду делать. На 4, да. 25, 25, 25 и 25. Так что оставайтесь со мной на связи, будем это все контролировать, я буду делиться, объяснять. Что непонятно, в комментариях задавайте свои вопросы. Картинками всеми поделился с вами полностью, прямо насущная, да, тема, вот биток, пожалуйста, смотрите, радуйтесь. Все нарисовано вам, вот вся история, вся ситуация. Все отрабатывало абсолютно по Smart Money у меня как бы четко. Тем не менее, винрейт, это я уже занимаюсь сейчас, сколько я вам скажу. Начал торговать копейками, небольшими совершенно деньгами, месяца 3. За этих 3 месяца 80% винрейт. Поэтому делайте выводы сами, как хотите. Слушайте меня, не слушайте. Но буду здесь делиться и выкладывать. И имею такое желание. Поэтому гарного вечера, доброй ночи и на связи. Следите за Николаевичем. Будем как бы вместе воевать на этом поприще. Не забудь подписаться на мой канал, следи за обновлениями. Видео выложил немножко позже, чем обещал. Был занят, много дел, торговли в том числе. Ставьте лайки, кому нравится. Кому не нравится, подумай хорошенько. И если дельные замечания есть какие-то, напиши мне в комментариях, обсудим.